Расслабьтесь. Фарфор. О еде позаботимся мы. Божественная сытная пицца. Здравствуйте, меня зовут Сергей Чихачев. Я работаю актером озвучения, иногда просто актером. Ссылок на меня нет, подписываться никуда не надо. Лайтовый формат. Мне объяснили, что сейчас я буду слушать свой голос из разных фильмов и пытаться понять, откуда это. Спешу предупредить вас, я не помню ничего. Понимаете, ничего. Я помню мелодию из «Чебурашки» из детства, вот «Пусть бегут неуклюже», и артистов советского времени. Я сделаю, что могу, но меня терзают смутные сомнения. Вы знаете, в общем, я готов. Большие пастерушки. Нечего надеть, да? Нечего надеть, да. Сдается мне, что этот парень малость перебрал. Одежда. Отдайте мне. Живо. Мне кажется, что это Арнольд Шварценеггер. А вы можете кивать, если я, прав, чтобы я сразу, знаете, видел, или так, как-то... Это Арнольд Шварценеггер, Терминатор. Какой-то из Терминаторов. Я не озвучивал первого Терминатора, потому что это кино старое, его не переозвучивали. Второй Терминатор я его делал, когда был несколько лет назад реворк. Режиссер Саша Вартанов работал над картиной, и это было прям очень стрёмно, потому что этот фильм уже, это было там типа 5 лет назад. Фильм все знают наизусть. И я в том числе, до буквы, до слова. И это было прям страшно, потому что, ты не можешь где-то обосраться в репликах, которые знает вся страна. Режиссер Вартанов специально нашел переводчика Гаврилова, которому принадлежит такой, как считается, канонический перевод одноголосый. И договорился, и говорит, а не могли бы дать мне правильный перевод, тот самый такой трушный, genuine, который будет самый правильный. Переводчик спросил, а какой правильный? Я их сделал 100 штук. Каждый раз, когда приходили новые пираты, я просто садился, делал, я этот фильм помню уже, делал новый перевод, никакого канонического нет. Спасибо большое, дорогие друзья. На этом 100% ответов, да. Что вам нужно? Кто вы? Я пришел к мистеру Уэйну. Что ж, вам не стоит разговаривать с его сыном. Зачем вы дали ему эти цветы? Нет, они не настоящие. Это фокус. Я хотел, чтобы он улыбнулся. Это не смешно, ясно? Мне вызвать полицию? Нет, пожалуйста. Мою маму зовут Пенни. Пенни Флек. Она работала здесь. Я сейчас вспомню, как называется кино. Кино-то я помню. Значит, я больше узнал не себя, это я был дворецким главного героя. Главный герой Бэтмен. Дворецкий Бэтмен, Альфред, как его зовут. Тут ярче всего звучит Андрей Вальц, который озвучивал злодея, который озвучивал Хоакина Феникса. Я, главное, помню, у него блестящий, сейчас я буду вспоминать, у него блестящая роль, и в «Исходнике» Хоакин Феникс убирает просто всех. И то, что Вальц сделал, мы с ним хорошо знакомы, с Андреем, я помню, что я его благодарил за это, потому что это прямо блестящая такая работа на таких заунывных на нотах он передает безумие, очень здорово. Не Джокер, а Джокер, да. Приехал клоун, никому не смешно. Фу, господи. На этом все, большое спасибо. 100% из 2. Можно я пойду, пока я... Остальное меня пугает. Наконец свершилось. Сообщи на Каиде Прим. Пусть продают наши запасы специй, но не спеша. А то может упасть цена. Я помню. Ты не знаешь, сколько мне стоила поддержка Сартаукаров. Потому что он свежий. Это Дюна. Значит, это Владимир Харконен, Владимир. Короче, это тут, кого играл Стеллан Скарсгард. Мы делали это в студии «Пифагор». Он очень клевый, он в «Исходнике», да, он такой бесформенная такая туша, жирная. Значит, оказалось, что этот голос лучше всего делается, если ты берешь, все подбородки кладешь один на другой, так вот поджимаешь их. Под тебя ставит микрофон звукорежиссер, ты пытаешься увидеть там тайм-код. То есть звук, он не выходит, он как бы выхаркивает, он выходит, как будто туша сдувается, и тут получается такой звук. Вот. Но это я помню, потому что это было недавно. На этом все. Большое спасибо. 3 вопроса 100%.
Если она куда и поедет, то тебя навещать в больницу, Оставь его в понял? покое, Дин. Грёбаный Экси, ты... уйди. Пожалуйста, детка, уходи. Хорошо. Делай, что мамочка сказала. И попроси своего портного сшить тебе костюмчик зайчика, тебе пойдет. Как однажды сказал мой друг, манеры, лицо, мужчины. Я не помню. Я не помню. Какой гопник какой-то? Какой-то бандит. А кто он? Какой? Да подскажите, есть какой-то, знаете как, не то что подсказка, намек. И попроси своего портного сшить тебе костюмчик зайчика, Как тебе же он пойдет. назывался-то? Да, это... Я помню эту сцену как в пабе. Это дело просто в Англии, такая английская история, там трость. А как же он... Проклятие. Как-то ведь он назывался. Они же не могли выпустить фильм без названия, да? Ну, то есть название было. Я помню эту сцену, я не помню название фильма, сдаюсь. Да. Сцену я вспомнил. Так, это какой был, 4-й? Ну, мы на 3-м остановились, на который я все ответил. Хе-хе-хе. А 4-й? Вырежем 4-й. Зачем он нам? Мы не готовы к серьезным делам. Вообще-то вы заслужили звание мистических аналитиков. Я бы не возобновил и не закрыл это дело, если бы не вы, назойливые детишки. Ладно, Виллер, пора вернуть тебя в камеру в Аркхеме. Батюшки Светы. Это фильм или мультик? Когда метро закрывается? Я не помню тоже, как называется, честно. Там Скуби-Ду и Бэтмен. Я там был. И кто я там был? Скуби-Ду и Бэтмен? Господи. Ты боишься Тебя. смерти? Ведь ты последний. Ты должен был стать последним. Старк создавал спасителя, а сотворил раба. Да уж, выходит так, что мы оба не удались. Ну, короче, это Марвел, это Альтрон, Мстители эра Альтрона, да. Альтрон, я хорошо помню эту роль, потому что она прям, к ней, во-первых, была подготовка большая и долгая. Режиссер Елена Иосифовна Пирогова делала. Там мы искали этот голос и выяснили, что сыграть до обработки. Да, он потом обработан, он потом, там есть какая-то компрессия, там обрезаются какие-то частоты, но тем не менее, придается такая металлическая кость. Но тем не менее, там сыграть надо все это. И выяснили, что наилучшим вариантом это когда ты висишь на 2 стульях. Вот если не стоять перед микрофоном, сидеть перед микрофоном, а вывеситься на стуле, то есть ты практически висишь на подмышках, на коленях, и тогда голос получается очень расслабленный, с одной стороны, потому что ты вывесился, как бы у тебя мышцы не работают. А с другой стороны, он по сцене настолько сжатый или агрессивный, насколько это нужно, потому что Альтрон, он периодически то впадает в состояние созерцания, то какая-то боевка. Короче, Альтрон. Вот это. Подмышки болели потом еще неделю. Почему? Пережаты лимфузлы товарищи все были. Это была ошибка. Не надо было освобождать Эрика. Все это одна огромная ошибка. Прости, Логан, но они прислали не того человека. Ты прав. Я не тот. Собирались отправить тебя. Но только я мог выдержать такое путешествие. Не помню, хоть убей. Логан. Дело Логана. Продолжение истории Логана 2. Двоеточие. Логан возвращается. Нет? Там не Хью Джекман? Да. Ну, как это называлось-то, проклятие? Ага, ну я же вспомнил Хью Джекмана. Ну, я не вспомню название никогда, вы что? Хью Джекман, я вспомнил актера, смотрите, это уже кое-что. А я делал своего персонажа? Это я то, что Зарахленко озвучивал. Фуф, но это с подсказками. Послушайте, да, хорошо, я не помню название, ну, Росомаха, Хью Джекман. Знаете, гэг такой известный в среде, это давно было, тоже рассказывала, майские праздники, все разъехались. Мне позвонили из студии, а я в Москве, как дурак. И мне сказали, а вот срочно в
списка это озвучивал замечательный Александр Рахленко, и он уехал. Он не в России, не будет в России в ближайшую там неделю. Вот, а надо. Я честно сказал, это было известно нам всем, что я, не Рахленко, я не сделаю под него. Я поехал, вызывают, надо, кому-то надо. Подвернулся я. Понимаете, хорошо я подвернулся. Мог быть женский голос, а вдруг вообще все. Все мужчины уехали, остались только артистки. Да, и говорил бы Хью Джекман женским голосом. Вот. Так что это такой, и тоже я как-то уже упомянул, был такой в кино, я смотрел это в кино, в кинотеатре народ начал обсуждать, там много же, фанатские приходят, большие коллективы, которые и все, и они приходят там, и косплееры, как бы, и прямо, и они так очень следят за развитием. И они прям начали обсуждать, что, почему. То есть это то, что это просто лажа, и Рахленко уехал из Москвы, были майские праздники, надо было срочно писать, ни у кого не было мысли. Они думали, что там, возможно, у него вторая душа, и если он, значит... И они прям вслух, так, начинают, я прям чувствую, они блокнотики достают, так, значит, подожди, если смотри, то есть эта душа не его, сейчас зачеркну здесь, так, а чья? А что если, то есть получается, он перерождается, и там сзади начинается расследование. Я закрыл. Вот. Как называется кино полностью? Я все назвал. Давайте, просто назовите фильм. Я все назвал. Смотрите, история, Рахлен, Джекман, Росомаха. Сколько слов я знаю. Люди Икс, точно. Люди Икс. Уи! Я верил тебе, Ники. Принял тебя в семью. Делил с тобой хлеб. Бабушка делала тебе лазанью. И чем же ты мне отплатил? Плевком. Ковром из шерсти скунса. Из-под хвоста. Ты оскорбил меня. Ты оскорбил мою бабушку, которую я похоронил в том коврике. Очень смешно, это Зверополис. Это прямо роль мечты. Там эпизодик, это землеройка. Землеройка. Пародия на Марлона Брандо. Как пародия, оммаж Марлону Брандо из «Крестного отца», когда главный герой притаскивает два жлоба, и там оказывается, что главарь мафии — это вот маленькая землеройка. Вот. Было очень смешно. Я посмотрел, у нас нет канонического перевода «Крестного отца», потому что он выходил тогда, когда канонических дубляжей как бы не существовало, такой-то одной версии. Тогда эти старые фильмы, каждый телеканал под себя делает свой перевод. Вот. Поэтому я посмотрел исходник, порепетировал, чтобы манеру его понять, почитал. Значит, Марлон Брандо делал, он же, помните, как он когда говорит, у меня почти не двигаются губы, он говорит, практически не раскрывая рта. Я, значит, почитал, он, оказывается, засовывал себе эти валики. Помните, как раньше, вот сейчас молодое поколение, вы не знаете. Сейчас есть слюноотсосы. Сидишь у стоматолога, у тебя слюноотсос качает слюни изо рта. А раньше были валики такие ватные, скрученные. И вот их напихивали тебе в рот и вытаскивали оттуда пинцетиками. Это была страшная совершенно штука. Короче, он валики вот эти себе заталкивал какие-то маленькие такие под губы. С тем, что вот не двигался. Я, честно, к роли-то готовимся. К тому же, тебя зовут играть Марлоном Брандо, по сути. Вот, я спросил у стоматолога, у своего Георгия Даровича, нельзя ли просто заморозить мне, рот, чтобы я это сделал. Он посмотрел на меня как на больного, говорит, я могу? Сколько тебе ехать до студии? Я говорю, час. Он говорит, я не буду делать, потому что я тебя заморожу, ты себе откусишь просто щеку, ты ничего, чувствовать не будешь. Ты это все сделаешь, и просто неудачно хлопнув губами, ты в себя... Поэтому замораживать не стали. Я засовывал себе чайные пакетики в результате в этот сам. Ниточкой так их мотаешь. Вот. Вы знаете, что сухой чай заваривается во рту без всякого кипятка? Я не знал. И рот стягивается в куриную жопку. Так вот, вот вся эта крепость, которая обычно начать, честное слово. Попробуйте. Если вам нехрена будет делать, вот как мне на озвучке, берете чайный пакетик, не ароматизированный, суете его в рот. И пришел на свадьбу моей... И как бы у вас просто все проваливается внутрь туда. Они испытали немало страданий из-за жестокости своих прежних хозяев. Но потом, благодаря стихийному бедствию, им удалось сбежать и обрести свободу в этом суровом месте. Кто-то говорит, что они умерли в последующие годы в голоде и забвении. Другие, что они уплыли на Большую Землю, но это слишком далеко, чтобы доплыть по собачьи. А есть те, кто утверждает, что они на дальнем краю острова, там, куда указывает средний палец. Как это называлось-то? Это режиссер Андерсон.
Это «Остров собак». Да, да. Режиссер с гениальным вот этим, когда его, если вдруг он передумает, его не могут выгнать из режиссеров, он блестящий, но если Андерсон передумает заниматься режиссурой, его возьмут на фабрику оптических прицелов, потому что это режиссер, у которого картинка абсолютно идеальна по осям, вот, по одной и по другой. Очень, кстати, странный мультик, но это фильм анимационный, даже не мультфильм. Прям странный. Я помню, что я и когда озвучивал, было непонятно, нифига, что ты делаешь. Ну, прям вот, что это такой рассказчик, ну, одна из собак, которая рассказывает. Вот. Но у него все кино прям странное и бесконечно прям привлекательное. Мне нужно в туалет. Никто не против? Надо идти, иди. Я его обыскал. Он чист. Давай быстрее. Странно. Я не могу узнать. Я слышу... Давай быстрее, говорит артист Антоник. Мне кажется, Владимир Владимирович, нет? Ага, вот да, так сходу не скажешь. Это 10-й вопрос. Так сходу не скажешь. Понимаете, я с этой мыслью вошел сюда. Как я могу так определить? Я не могу узнать. Я вначале подумал, что это похоже на Тарантино, но потом я понял, что нет, это не оно. Я не помню. Не помню. Сдаюсь. Нет, ну, точно. Я сегодня уже... Я этим ртом, вот этим... Но я назвал этот фильм... В какой связи? С какой стати бы я стал называть этот фильм? Ага. Не, я не... Слушайте, я помню, это мы делали на студии «Синелаб», Александр Борисович Новиков режиссировал. Тоже была такая большая работа, потому что, я имею в виду вся, не моя часть, а как раз все остальные, потому что тоже кино прям классического все знают. Вот, я так не помню. У меня роль-то была не сильно большая. Не сильно большая. Я имею право, нормально. А к тому же я его уже называл. Понимаете? Фильм-то... Я дал ответ за 5 минут до как бы ролика. Не знаю, может, это ничего не значит, конечно, для вас, но фильм-то я назвал, да. Просто не вовремя. Не там и не тем. Дорогие друзья, мне объяснили, что это была чисто разогревочная штука. Она ничего не значит, потому что я весь вымок, мокрые подмышки, у меня вот здесь вот течет струйка, за это самое. Я нервничал, выпил воды 3 литра. Все это ничего не значит. Настоящая кинобитва выйдет через неделю.